мне кажется, финалист сегодня вполне закономерный из-за того, как складывалась игра. Обидно, что не дотерпели до экстра тайм. Вроде бы перестали создавать моменты команда противника регулярно, я имею в виду, и обидный мяч в конце игры. Я думаю, уже нам тяжело было отыграться и устали, и мало времени было до конца игры. Ну, мне тяжело сказать, Андрей вышел, в принципе, сделал очень важный сейв после стандарта. А в пропущенных мячах вряд ли есть его вина. Первый гол очень качественный, в угол, второй рикошет. Поэтому мне кажется, ну если повлияло, то несущественно, не думаю, что Валера бы справился с первым мячом. Мало били поворотом, потому что противник держал нас далеко от ворот, не получалось у нас контр-игра, очень высокий темп для наших игроков, очень хорошее качество контрпрессинга было, но ну, не получалось даже выйти в атаку. Первый тайм вообще не, было ударов по воротам, во втором тайме было два, но они не носили никакой опасности. Это все связано с противником. Слишком глубоко мы сидели. Была такая установка. Если была возможность быстро переходить в атаку мы требовали это но сидеть 70 метров от ворот противника ну, тяжело выйти поэтому и старались держать мяч старались каким-то образом провести позиционную атаку но уровень прессинга был высокий не всегда это получалось да были какие-то единичные моменты чаще не получалось опять связано это все с хорошей игрой донецкой команды и с тем, что мы очень глубоко сидели. Сегодняшнюю игру прежде всего нужно рассматривать как прежде всего опыт. Для нас все равно основная задача на сезон остается выход в премьер-лигу. И я думаю, эта игра даст нам большой опыт, особенно для молодых игроков, которые никогда не встречались с командой, участницей. Лиги чемпионов группового раунда, поэтому я надеюсь, что эта игра даст нам возможность больше поверить в себя ребятам и понять тот уровень, к которому нужно стремиться. Тоже сложно все говорить, смотря для каких задач, для какого места мы конкурентные на данный момент. Мы видим, что уровень Премьер-лиги упал, но... Будем ли мы там конкурентны, чтобы бороться за призовые места? Мне тяжело сказать, возможно, нет. А просто играть, набирать очки Но ну, вполне возможно, мы сможем и этим составом.